ответственны были перед Богом и помнили, что Бог видит нас. И мало того, от Него мы ничего не можем скрыть. У Бога есть свое определение, которое человек не может, не имеет права их влево, вправо, но в точности исполнять как написано в Священном Писании. И мы вот читаем шестой стих. И сказал судья, смотрите, что вы делаете. Вы творите не суд человеческий, но суд Господа. И он с вами в деле суда. Это наши разговоры наше поведение. Это все то очень-очень показывает нам, нам о том, что Бог все это видит и все Он это знает. И седьмой стих мы читаем, и так да будет страх Господа на вас. Действуйте осмотрительно, ибо нету у Господа Бога нашего ни правды, ни лицеприятия, ни взаимства. Знаете, чистота и честность везде и всюду. Заглянем каждый из нас в свое сердце на протяжении прожито этой недели. На, на, на неделю, на протяжении полтора месяца. А ведь вначале мы положили руку на сердце, молясь Богу, и мы просили, Господи, дай силу, чтобы я прожил и не грешил перед Тобой, чтобы я не был камнем преткновением для других. И это, это, очень важно. Поэтому сегодняшний день мы читаем и девятый стих. И дал им повеление, говоря, так действуйте в страхе Господнем, с верностью и с чистым сердцем. Верность Богу. Во всяком бы слове, как бы то бы не было. Но наша жизнь, наша жизнь, мы должны помнить. И знаете, мы читаем э, апостол Павел, послание к филиппийцам во второй главе, вторым стихом сказано о том, где Павел говорит о Тимофее. А верность Его вам известна. Его верность. И вот он говорит, что говорит, некоторые делают по-другому. Но он в точности выполняет Тимофей, что ему было поручено. Друзья мои, мы сегодня особый день и особое служение. Потому что мы все мы, не только сегодня, мы всегда предстоим перед нашим Богом. И вот здесь мы смотрим, что мы каждый день встречаемся с людьми, которые нам задают вопросы. И мы когда-то объясняем, хорошо отвечаем а другой раз мы умалчиваем. Но, знаете, я бы хотел бы, чтобы мы с искренним сердцем возвали Господу и поблагодарили Его. Поблагодарили Его за то, что Он дает нам жизнь еще чтобы мы еще могли исправиться, для того, чтобы мы могли с радостью служить Господу, чтобы что Он скоро, скоро, придет, чтобы взять свою невесту. Но мы к этому стремимся, чтобы быть в числе спасенных, чтобы радоваться с нашим Господом. Аминь. Встань, и мы поблагодарим нашего Господа. Боже великий славный, благодарю Тебя за то, что Ты до сего часа благословил. Ты сохранил это обстрела, Ты сохрани каждого в и Ты поддерживаешь нас на путях что будет тебе. Помоги, чтобы мы всегда с радостью и страхом ходили к тобой, чтобы служили тебе всей душой и чтобы в вечности быть с тобой. Я умоляю тебя, ты благослови нас и в этот час напитай наши души живым. И ты знаешь, и эту ситуацию останови кровопролитие, Господь, в нашей стране. Миротвори все, ты знаешь, как это сделать. Разуми, правители, делай тайные шаги. Власове всех уповающих на тебя, всех, которые находятся в трудностях, переживаниях. Ты, Докстрива, не сохрани их, и помоги, чтобы их Дух не угрошал, чтобы они могли в и обстоятельствах находить свою любовь, в милосердие к их душам, и прославлять вместе с народом твоим, наш Божий Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Благодарю Господь, что Ты до сегодняшнего дня нас и открылся, Мам, Господь. Господь, что Ты нас, направляешь, ведешь к своей очистке, очищаешь нас от всяких непотребностей Господи. Мы верим, что ты наш отец, и мы дети, и мы можем всегда на Тебе полагаться, рассчитывать. И слежу тебе, Господи. Помоги нам и тебе на тебя, а это будет. И быть верным тебе до конца. Благослови, Господь, все мы твои знаешь, что оно особенное, Господи, мы будем слышать наши итоги за целый год. Господи, благодарю, что ты дал этот год, чтобы мы это были жили для тебя и жили для тебя. Мы благодарим Господь за сохранность нашей жизни и наших близких. Господи, все по воле твоей. и Ты, Господи, нам в руки Твоей отчизны. Амінь. Амін. Милосердний і люблящий батько Небесне, я дуже щиро дякую Тебе за, твоє, без, без, за твою безрадічну любов, за твоє спасіння, за твою милість, за твою ласку, за твою храму, що ти, Господи, допоміг нам прожити дні і допоміг нам бути в домі Божому. Я дякую Тобі, Господи, що ти нас намочає, що ми повинні жити здатно непорочні. Допоможи нам, Господи, справи твої святі Следуй за тобой, и повай за тебя, Бога живой. И за все когда щелк дякувати Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. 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 Славим, благодарим Тебя, Спасителя наш. До всего места Ты нам помог. И мы радуемся, и мы благодарим Тебя за слово Твое, которое Ты оставил для нас. И ты напоминаешь нам о том, что мы все предстанем перед Тобой. Благодарим Тебя, Господь, за спасение, которое мы имеем. И помоги, чтобы начатый путь до конца могли совершать по воле Твоей. Аминь. Obrigado. Слава Богу. Сідайте, зараз будемо слухати Слово Боже, з нами поділимося пастор Славець, право Бережної церкви. Ми його запросили Босі, будь ласка, тобі слово. Я рад бути у вас дуже давно не був, але отрішився. По приглашенню. Тема, которую мы сегодня с вами будем рассматривать, это «Бог дает выкуп за многих, но вопрос кому – кому?». Пару лет назад у меня случился такой случай, один из членов церкви после хлебопреломления говорит, «Ты все правильно говорил, но немножко свое добавил». В плане того, что я говорил, что человек оказался вследствие соделанного грехов в рабстве греха. И Господь искупил нас из рабства греха. И он говорит, что дьявол дал, вернее, Бог дал выкуп дьяволу, чтобы тот отпустил нас из рабства греха. Говорю, что за ересь. Впервые такое слышу. Бог не станет никому давать, тем более дьяволу, выкуп, чтобы тот нас отпустил. Дьявол террорист, захватчик. И Бог не ведет дел с такими людьми, вернее, сущностями. Он не будет договариваться, и тем более выкуп какой-то платить дьявол. Более того, если мы посмотрим на Священное Писание в целиком, в комплексе, мы увидим, что такой выкуп, если бы это гипотетически было возможно, дьяволу совершенно не нужен. Дьявол пытался всячески препятствовать, чтобы Христос не умер на Голгофе и тем более не воскрес. Он бы запросил для себя совсем другого выкупа. Помните при искушении Иисуса Христа, все царства земли, власть. Вот это вот является для него ценностью. Но такого выкупа, жертва Христа и его кровь ему точно не надо было. И поэтому сегодня в свете Священного Писания хочется посмотреть на различные тексты Священного Писания, которые говорят о том, что это за выкуп и кому он был дан и зачем для нашего освобождения. Выкуп является платой с целью освобождения тех, кто находится в плену. Иисус заплатил за нас выкуп, чтобы освободить нас от греха, смерти и ада. И первый текст, который мы будем читать, на который обратим внимание, это послание Ефесянам, первая глава, 7 стих. Ефесянам, первая глава, 7 стих. В котором мы имеем искупление кровью Его, прощение грехов по богатству благодати Его, в котором мы имеем искупление. Слово искупление передает идею выкупа. Мы оказались в том состоянии, когда нас надо было выкупить. Мы оказались в неком рабстве, в неком состоянии, которое удаляет нас от Бога. И Богу надо было заплатить определенный выкуп, чтобы вывести нас из того состояния греха и рабства, в котором мы оказались. Выкуп э, во Христе мы имеем искупление. Данный текст об этом говорит. Выкуп подразумевает равноценность, и мы через какое-то время э, к этому понятию подойдем. Выкуп должен быть равноценным. Если, например, у вас оказалось такое состояние, что вам необходимы средства. И есть ломбарды. И допустим у вас есть какая-то ценность: телевизор, холодильник, микроволновка, золотая цепочка. Да, ну, ну что-то ценное. Вы идете в ломбард, залаживаете эту вещь, вам дают некую сумму, которой вы пользуетесь какое-то время, и потом вы приходите и эту же сумму, даже с процентами, вы должны заплатить никак не меньше равноценность. Вы не можете там получить 10 тысяч, а потом прийти с тысячи и сказать, верните мне обратно мою вещь. На вас посмотрят как минимум странно. Равноценно то же самое должно быть заплачено, чтобы выкупить кого-то или что-то. Использованное слово в данном тексте «искупление» означает «освобождать», «отпускать». Это цена за освобождение пленных, Выкуп – это плата, за которую получает то, что было утрачено. Это слово, согласно теологическому словарю Нового Завета, всегда указывает на равноценность или соответствие. И вот смотрите, о чем говорит Ветхий Завет, один из текстов Второзакония, 19 глава, 21 стих. Второзаконие, 19, 21. «Да не пощадит его глаз твой» двоеточие, душу за душу, глаз за глаз, зуб за зуб, руку за руку, ногу за ногу. Равноценность. И в этом определении хочется подчеркнуть душу за душу. Была утрачена наша душа, она попала в рабство греху. Чтобы выполнить этот принцип, который имеется в Священном Писании, принцип соответствия, чтобы искупить душу.